О да, Декстер, и этим все сказано. Культовый сериал середины нулевых и начала десятых. Ни много ни мало феномен среди сериалов того времени. Первые 4 сезона – признанная классика телевидения и настоящий верх сценарного мастерства. А второй и четвертый так и вовсе настолько хороши, что я даже порой сомневаюсь в их существовании и думаю, что они мне приснились. Фух, слава богу, на месте. По сути, это один из первых сериалов, ощущавшихся как по-настоящему серьезное кино. И первый по-настоящему серьезный сериал лично для меня. Да, «Тайны Смолвиля» прости, но у нас все было не всерьез. Декстер ощущался иначе, удачно миксуя жанры полицейская драма, детектив и триллер. Сезоны, неспешно стартуя, ближе к концу набирали такой бешеный оборот, что я с открытым ртом ждал развязки. Обычно в последних 2 эпизодах сценаристы накаляли градус повествования до предела, заставляя все ружья разом выстрелить. Декстер — это вейп Майами, латиноамериканская музыка, тонны ментовской романтики и, конечно же, харизматичный антигерой в центре повествования. Начиная с 5-го сезона сериал немного сменил направленность и стал ощущаться иначе. Все еще хорошо, но несколько по-другому. После разрывающего финала 4-го сезона это ощущалось как софт-ребут, как Декстер 2. Несколько упало и качество сценарной работы. Сюжетные линии некоторых персонажей просто вели в никуда, а из повествования начали пропадать персонажи, с которыми авторы явно не знали, что делать. Да, Коди и Астер, эти милые, невесть откуда взявшиеся родственники за вами присмотрят. Ведь они так хорошо воспитали своего собственного сына. Но, несмотря на все недочеты, вплоть до развязки 7-го сезона, сериал смотрелся бодро и качественно. Настоящие проблемы поджидали нас впереди. О да, этот эпический 8-й сезон. Сезон, где уже с первой серии стало понятно, что создателям больше нечего нам сказать. Что кульминация уже произошла, а ты сейчас смотришь эпилог, причем затянутый и не очень хорошо прописанный. Финал сериала ожидаемо разочаровал. У сценаристов не хватило духа отпустить Декстера, заставив его ответить за все содеянное. Вместо этого мы имеем странноватый финал со смертью одного из самых любимых персонажей чисто для галочки. Это, безусловно, было разочарованием для фанатов сериала, но щит, как говорится, happens. В конце концов, хуже уже и не будет, ведь нельзя плохо закончить сериал дважды. Готовы, точно. Ай... Возможно, это первый в истории случай гипотермии при взрыве бензина. Фанаты долго просили переснять концовку, и их молитвы были услышаны спустя 8 лет. Кстати, а где сценаристы были столько времени? Желание было исполнено, фанаты получили настоящий драйвовый последний сезон с саспенсом, где Декстер наконец ответил за свои преступления, и в повествовании была поставлена убедительная точка. Или нет? Господи, если по поводу того, что хуже финальный сезон оригинального сериала или «Новая кровь» еще могут быть вопросы, то концовка «Декстер. Новая кровь» на 100% хуже оригинальной. С «Декстер. Новая кровь» очень много всего не так, и все мое фанатское естество именует это шоу ни много ни мало ересью, каким-то фанфиком. Я почти уверен, что к созданию сценария привлекали нейросеть, по-другому объяснить творящийся в шоу горячечный бред я не могу. Тем страннее для меня видеть, что у этого шоу столь высокие оценки. Хотя кого я обманываю? Вот начать с мелочей. С того, что перенос действия из солнечного Майами в заснеженный город Н сразу хоронит львиную долю обаяния оригинального шоу. Где все фишки оригинального шоу? Где, я не знаю, фирменный юмор? Мне нравится, когда ты приходишь неожиданно. Да, у меня неожиданно образовалось свободное время. От 20 лет до пожизненного. Декстер, ты должен съездить в аптеку срочно. Я сейчас занят. У Гаррисона ушная инфекция. Ему очень больно, Декстер. Твои дела подождут. Да, конечно, не подумал. Уже еду. Дети. В этом сериале вообще шутки-то были? Не, правильно, нехер нас баловать, а то еще надумаем себе абы чего. Надо сразу показать, кто здесь главный. У нас тут, понимаешь ли, серьезное дерьмо про безнадегу и принятие последствий. Про проблемы отцов и детей. Вот у этого же парня получилось, почему у Декстера не должно? И как бы с одной стороны смена концепта это неплохо, но этот сериал в целом не ощущается как логическое продолжение предыдущего. Вот, например, помните ту обалденную заставку из оригинального сериала? Ну, ту, которая смотрелась как короткометражка, повествующая о рутине Декстера. В свое время она была одной из самых лучших на телевидении. Я помню, как она нравилась людям, как много пародий на нее было. Что ж, на этот раз пародисты могут выдохнуть, ибо в новом шоу нет никакой вступительной заставки. Есть просто надпись на анимированном фоне. Так было тяжело сделать что-то подобное в новом сеттинге? Мне кажется, не очень. Оригинальная музыкальная тема из интро. У Showtime истекли права на ее использование. Что здесь вообще есть из оригинального шоу? Майкл Си Холл в главной роли, призрак Депп, да пара не пойми как вставленных камео, которые фан-сервисом-то назвать будет преувеличением.
Почему в 10-й серии Батиста так и не приехал? То есть он сказал, что приедет, и всю серию он где-то едет за кадром. Как, по-вашему, работают камео старых персонажей в сиквелах? У нас есть прежний герой в новой истории и персонаж камео из прежней истории. Когда они взаимодействуют, они как бы склеивают истории. Мол, помнишь, как мы отжигали? Да, было дело. В чем смысл камео, если прежний герой в новой истории и персонаж камео из прежней истории, оба два, коммуницируют с третьими лицами, но не друг с другом? В смысле, я рад, что Батиста здесь, но может у него нашлось бы пару слов для Декстера спустя столько лет. И давайте, раз пошла такая пьянка, поговорим о здешней Деп. Я просто обожал этого персонажа в оригинальной истории. Энергичный, упрямый и не особо разбирающийся в половых связях матершинница. Хороший коп с настоящим чутьем. Эй, вы двое, в доме мы в мяч не играем. Не понимаю, как ты справляешься. Куча детей дома одновременно. Сейчас всего 4 дня. Попробовала бы ты их развлекать все летние каникулы. Да, еще весеннее и Рождество. Вот тогда действительно на стену лезешь. Июнь, июль, август. Декабрь. Блинчик. Троица работает в школе. И хотя сама по себе идея заменить актера, отвечающего за внутренний голос Декстера с постаревшего к моменту съемок Джеймса Ремара, на все еще достаточно молодую Дженнифер Карпентер вполне не дурна и выглядит логично, есть одна проблема. Деб здесь на втором, сука, на втором после Гарриса на месте по уровню раздражительности. А это серьезно, ведь у нее не так много экранного времени. Она только и делает, что булит Декса. Не дает почву для размышлений, как Гарри, не обращает внимания на важные детали. Часто она просто мешает Декстеру рассуждать здраво или дает откровенно вредные советы. Ты псих бесчувственный, эгоистичный, на всю башку долбанутый мудак. Даже если каким-то чудом ты ухитришься не убить его, ты жизнь по-любому испоганишь херам собачьим. Иногда я ловил себя на мысли, что лучше бы этого персонажа вообще не было. Я не шучу, я говорю это о Деборе. О персонаже, без которого я не могу представить сериал Декстер. Просто, знаете, один придурок, вечно капающий на мозг Дексу, в шоу уже есть. Зачем нам еще один такой персонаж? Если ты ранил его преднамеренно, можешь мне сказать. Весь город считает меня героем. А родной отец кем? Лжецом? Животным? Нет, я считаю тебя ребенком, который переживает нечто, чего не может понять. Я хочу тебе помочь. Гаррисон, ты можешь мне доверять. А с хера я буду тебе доверять? А еще они добавили странных кринжовых сцен с ее участиями. Как вот это, например, который смотрится ни к селу, ни к городу. И главное, это не фишка. Она делает это всего пару раз за сезон, и от этого они выглядят еще страннее. Но не только Деп изменилась за лето. Я могу сказать то же самое и про Декстера. Я, знаете ли, нашего мальчика не узнаю. Помните того харизматичного педанта, который всегда на шаг впереди? Забудьте. Тут у нас какой-то лапоть, который находит преступников случайно, оставляет кучу следов на месте преступления, которого можно взять на понт и который, присев на измену, в легкую убьет невиновного. Местный Декстер может на утро после убийства обнаружить, что он кое-где оставил следы крови. И когда я говорю кое-где, я имею в виду буквально измазал кровью пол заповедника. Кровь. Я облажался. Какая небрежность. Кодекс Гарри у меня в подкорке. Я должен был вычистить все на автомате. Ой, напачкал. Ну, это поправимо. Тю-тю-тю-тю-тю. Будто ничего и не было. Я понимаю, он, вероятно, потерял сноровку за столько лет, но тут даже любитель справился бы лучше. Вот крутая сцена, которая говорит все о здешнем Декстере. Как Эдгар сорвался и начал. Роза Элина, я перезвоню. Привет. Анджела на месте? В переговорке. Управление резервации предоставило видеозапись того, как Мэтт Колдуэлл застрелил оленя. Видеозапись? Кто ж знал, что там камеры? Серьезно, сценаристы. Декстер не знал, что там есть камеры. Он же там живет и постоянно волындается и не додумался посмотреть наверх. Они же на видном месте висят. Я, конечно, не знаю, но мне кажется, проверка камер — первое, что обычно приходит в голову человеку, который значительную часть своей жизни проработал в полиции. Да, он не убивал 10 лет, но до этого он убил более сотни человек и не попался. Он просто обязан знать некоторые фундаментальные вещи. И в этом главная проблема. Декстер здесь и Декстер в оригинальном шоу абсолютно разные персонажи. В этом Декстере
Декстре нет жизни, нет харизмы. Его не уважает сын, его чморит сестра. Он недотёпа, ведущий себя глупо и совершающий глупости. Ты списал? Ты обвиняешь меня в обмане, Джим? Тесс вышла из класса на 15 минут, а когда вернулась, он сдал работу. Так легкотня же. Легкотня же. Этому персонажу просто не хочется сопереживать. Тут, конечно, можно сказать, что на него давит груз последствий и все дела, но тогда у меня главный вопрос. Почему Декстер все еще не покончил с собой? Ведь это же планировалось. К чему этот последний диалог с сыном, выброшенный телефон и курс на шторм? Это не была бы концовка мечты, но я бы хотя бы это понял. Типа, даже если его не убил шторм, он мог бы продолжать пытаться. Он же как-то нашел мотивацию прожить эти 10 лет и прожить как вполне себе социальное существо. А еще местный Декстер не очень-то утруждает себя раздумьями. Вот, например, Декстер идет за барыгой, зная, что полиция прямо сейчас его тоже ищет. Ищет в маленьком провинциальном городке. Каков итог? Декстера принимают. И ему, сука, все мало. Он в тот же день идет убивать дилера, зная, что полиция за ним уже выехала. Нет, я понимаю, что отчасти это сделано ради саспенса. Типа, глядите, полиция наступает ему на пятки, но это же неоправданный риск. Декстер сам создает на ровном месте проблемы, а потом пытается героически их преодолевать. То, что делает Декстер всю 5-ю серию... Это, я тебе докладываю сразу, это вернейший способ оказаться на нарах. Дорогие сценаристы, вы дверью ошиблись, вам в Марвел надо. Сценарий к 4-му Пауку с Холландом писать, там ваши таланты очень пригодятся. А помните золотые времена, когда Декс проводил расследование, чтобы найти неопровержимые доказательства виновности своей грядущей жертвы? Что ж, шоумейкеры посчитали это сценарным атовизмом. Например, в качестве доказательств виновности Мэтта Колдуэлла Декс принимает на веру слова Нарика, чью девушку поебывает сам Мэтт Колдуэлл. Надежный источник, не правда ли? Сержант, спешу вас удивить. Мой кодекс требует куда более убедительных доказательств, чем ваши законы. Или вот еще хороший пример. Как Декстер узнал имя наркодилера, которого собирался убить? Да, просто поприсутствовал на допросе свидетеля в полицейском участке. Да, именно так. Левый хер, торгующий удочками, не имеющий никакого отношения к расследованию, просто сидит и слушает, как офицер полиции допрашивает свидетеля. Молодец, офицер Логан. Ты когда в сортир идешь, тоже забываешь дверь закрыть. Ведь обычно ничего не случается, если убитый горем отец узнает имя человека, который причинил его ребенку вред. Ты же уже наступал на эти грабли в этой же серии 15 минут назад, сообщив ему имя вот этого самого барыги. А ты часом не думал, что конфиденциальность придумали не просто так, что Декстер может убить этого человека? Ах, да. Тут можно сказать, мол, у них было всего 10 серий, а значит... У нас нет времени на раскачку. Но тут есть пара моментов, которые зовутся Одри Бишоп и Эдвард Олсен. Одри Бишоп – дочь пассии Декстера, на редкость бессмысленный и скучный персонаж. Она является местной Гретой Тунберг и постоянно протестует против того, что компании Эдварда Олсена тыкают в землю и пукают в атмосферу. По сценарной логике она должна быть либо потенциальной жертвой главного маньяка, либо, как мне кажется, потенциальной жертвой этого самого Олсена, но, как говорится... Наберут сценаристов по объявлению. Эдвард Олсен, он же желтоглазый демон из Ферхов. Скажу честно, имя пришлось гуглить, причем именно таким способом. Он появляется всего несколько раз в первых эпизодах, а после исчезает навсегда. Зачем он нужен этому шоу, неясно. Думаю, он, как и вся линия с протестами Одри, является последствием переписываемого на ходу сценария, что еще раз намекает нам, каким курсом идет этот корабль. А хотите, я покажу, как заканчивается эта божественная сюжетная ветка? Однажды вы поймете, как устроен этот мир. Доброго дня, Одри. Берегите себя. Блин, стрёмно-то как. Вообще это выглядит больше как to be continued, чем как концовка. О, шоу-тайм. Все за вас делать приходится. Однажды вы поймете, как устроен этот мир. Доброго дня, Одри. Берегите себя. Так вот, мы имеем вот этого никому не нужного персонажа и вот этого никому не нужного персонажа. И совместные сцены с ними, ведущие также в никуда. Так что простите заявление о малом хронометраже. Не надо мне, пожалуйста, это предъявлять. Не принимаю.
Вторая серия с поисками Мэтта Колдуэлла по сути вообще является филлерной, в ней не происходит ровным счетом ничего, и если ее пропустить, ничего и не изменится. А ведь это время можно было бы потратить с пользой, чтобы хотя бы чуть-чуть походить на оригинальное шоу. Вообще, первая половина сезона воспринимается как впустую потраченное время. Тут прям бинго какое-то, и затянутые поиски, и бессмысленные сцены с этим, как его зовут, с Азазелем, и какие-то терки с представителями коренных народов, и душные разговоры обо всем и ни о чем, и похищение туши оленя для проведения ритуала, блять, что? Это точно Декстер, а то мне кажется, что я включил какой-то другой говносериал, на который почему-то подписался Майкл Холл. И вот в этом кроется еще одна проблема этого сериала. Весь этот оскароносный сюжет можно было легко уместить в 2, ну максимум в 3 часа хронометража. А вот весь этот безусловно богатый лор сериала с индейцами, оленями могли бы отправить в ёбаное никуда, где ему самое место. Так и выходит, что полсезона мы тянем, а полсезона мы гоним, и даже не продумываем важные с сюжетной точки зрения ходы. Как, спрашивается, Курт убил блогершу, а главное, когда? Как вы помните, Молли подозревала Курта, что тот сам убил своего сына, потому что он по собственной инициативе прекратил поиски, сказав, что сын звонил ему из отеля, где по факту не останавливался. И когда подкастерша начала ему указывать на взаимоисключающие параграфы в его легенде, сказал, что Мэтт прямо сейчас в его охотничьем домике, и он может отвезти ее к нему, естественно, намереваясь убить. У нее ничего не ёкнуло, и она со спокойной душой пошла за Куртом. По счастью, Декстер вовремя вмешался и помешал ему. После этого для Курта реализовать свой замысел стало почти нереально. У него тупо не было на это времени. Он же по вашему собственному замыслу не просто так тела бальзамировал. У него был свой ритуал. Он охотник, а девушка трофей. Ему надо было ее похитить, заставить ее участвовать в его сафари, затем провести бальзамирование и установить труп в эту стеклянную банку. И все это он должен был сделать где-то во время 9 серии, в которой он гонялся за Декстером и поджигал его дом. И либо у Курта есть маховик времени, либо эта идиотка второй раз поперлась к Курту в надежде, что на этот раз Мэтт точно будет там, и она запишет подкаст. Сцена, в которой Батиста упоминает Декстера в разговоре с Анджелой, это просто верх сценарной шизы. Знаете, это ваше чутье мне это кое-что напомнило. Старое дело. Дело Троицы. Никто не видел связи между жертвами. Ну да, пошел я нахер. Молодой детектив Дебра Морган. Ей тоже помогло чутье, и она не сдавалась. Может, она нам поможет? Она погибла. Паршивая была история. Брат тоже, чудовищно все это. И сын у него остался. Как его... Нет. Вспомнил. Гаррисон. Милый мальчонка. Многие фанаты отмечали, что Анхель ведет себя неестественно по сравнению с оригинальным сериалом. Мол, при том, что Анхель воспринимал Декстера с Гаррисоном почти как членов своей семьи, а его родная сестра была у Гаррисона няней, он с трудом вспомнил, как звали ребенка. Отличная была мысль. Купить соседнюю квартиру. Теперь ты можешь уходить и приходить, когда захочешь, и никто не узнает. Я как-то об этом и не думал, просто стало тесновато. Как моя сестренка справляется? Отлично, Гаррисон ее обожает. А я его. Но знаете, меня беспокоит, что он вообще начал об этом вспоминать. Сценаристам, чтобы сдвинуть сюжет, было необходимо, чтобы Анджела узнала, что Джим — это Декстер. Как же они это сделали? Просто вдумайтесь в логику. Анджела едет в рандомный отель в другом городе, где совершенно случайно проходит полицейская конференция, на которой совершенно случайно выступает полицейский, который работает на другом конце страны, но именно сегодня приехал в то же время, что и Анджела, в случайный отель, в одном из самых больших городов мира. И опять-таки, по случайности, Анджела напоминает ему Дебору, которая умерла, а у нее еще был брат, а у брата того был сын, и сына этого звали Гаррисон, в доме который построил, блядь, Джек. Нормально? Вау. Просто вау. Мне даже просто нечего сказать. Да это буквально один из самых бредовых способов привести Анджелу в необходимую для сюжета точку. Вы там что, пьяные, что ли? У вас в сюжете даже есть специальная баба, которая делала подкаст про последнюю жертву Троицы, жену Декстера. И при этом она не знает, как выглядит Декстер, хотя должна. Но вместо этого у вас 2 человека из разных городов встретились в 3-м городе. И в процессе разговора один начал рассказывать тухлые истории своего прошлого и в конце добавил: а у него еще был сын, Гаррисон.
Я даже не знаю, что из этого более дебильно. То, что подкастерша не знает, как выглядел муж убитой женщины из ее подкаста, и которого даже таскали на допрос в ФБР на тему вероятной причастности. Или вот эта история про иронию судьбы и нашедших друг друга два одиночества. Я вам больше скажу. Попробуйте представить себе эту ситуацию в реальности. Кто-нибудь рассказывает вам историю какого-то человека. История заканчивается, и в конце рассказчик добавляет: а у него еще сын был. Как его? Витек? При том, что Витек в этой истории ни пришей, ни пристегни. Вот что вы подумаете? А я отвечу, вашей первой мыслью будет: нахера мне нужна была эта информация? И вот такая вот сценарная хрень даже в мелочах. Вот вы помните, почему Гаррисон стал искать Декстера? Ханна все это время знала, что он жив, потому что Декстер написал ей письмо. Гаррисон нашел это письмо после ее смерти и начал искать Декстера. А давайте-ка накидаем вопросов сценаристу. Номер раз. Откуда Декстер узнал адрес Ханны, ведь они с Гаррисоном скрывались в Аргентине, и шансов узнать адрес у него не было. Номер два. Он написал письмо. Вот просто взял бумагу и ручку и написал. Может, еще голубиной почтой его направил, а позвонить не мог? Да, он выкидывает телефон в конце оригинального шоу, но ведь если он смог узнать адрес, то, наверное, мог и телефон. Номер три. А зачем он написал письмо? Чтобы сказать, что он жив и что Ханне делать с этой информацией? Типа: я живой, я люблю вас, не волнуйтесь за меня. Но воспитывая моего сына все равно ты. Номер 4. Декстер сообщил, что он жив, но не сказал, как его найти на случай, я не знаю, если Ханна раком заболеет. Если в Гаррисоне проявятся темные тенденции, дай мне знать. А, так она знала, тогда все совсем печально. Если Ханна знала, как найти Декстера, если взять за основу, что Декстер действительно написал письмо, почему Ханна, зная, что умирает, просто не сказала Гаррисону, что у него есть отец и он жив? Она ж по вашему сценарию от рака умирала, а не под машину попала. Почему это сраное письмо вообще существует в сценарии, если при имеющихся вводных оно просто не вклеивается в общую сюжетную канву? Нет, я не тупой, я понимаю, что технически оно для того, чтобы в финале сериала Гаррисон покидал город под закадровый голос Майкла Сихола, зачитывающего это душещипательное письмо. Не в угоду логике же. Нельзя, что ли, было сделать так, чтобы Декс написал это письмо сыну на всякий случай, опасаясь, что Курт убьет его первый, а Гаррисон бы в конце обнаружил его, в бардачке, например. Ведь не сложно же, правда? А вот еще одна сюжетная находка из разряда гениальных. Суть противостояния Декстера и Курта в этом сезоне – отцовская утрата. Типа Декстер забрал сына у Курта, за это Курт хочет забрать сына Декстера. Но вот только с чего Курт взял, что Декстер убил его сына? Смотрите, как сериал это объясняет. Когда Декс в тот же вечер, когда сжег тело, подвез Курта домой, на куртке Колдуэлла остался пепел. Тогда тот осмотрел мусоросжигательную печь в городе и нашел там титановый стержень из ноги сына. Так, кто давал Курту читать сценарий? В смысле, как Курт понял, что надо осмотреть конкретную печь? Ладно, даже если в титановом стержне установлен титановый GPS-трекер. У Декстера, если что, кострище на участке есть. Во время поисков Мэтта он даже всем погреться предлагал. Разгружайтесь возле кострища. Так хоть не замерзнете, а я сделаю кофе и чего-нибудь поесть, если надо. Почему пепел не может быть оттуда, или пепел из мусоросжигательной печи какой-то особенный? И вот опять, откуда взялся этот сценарный винегрет? Или что, пепел на куртке — это все, что вы смогли придумать? Ведь навести Курта на подозрение в отношении Декстера можно было бы миллионом более логичных способов. Серьезно, надо было придумывать всю эту херню про пепел и титан, хотя в вашем же дебильном сценарии есть вещь, которая напрямую связывает Декса с пропажей Мэтта. Капля крови, которую Декстер взял у Мэтта перед убийством в качестве трофея. Причем еще в оригинальном шоу Декстер отказался от этого, потому как решил двигаться дальше. Раньше я бы сделал надрез на твоей щеке и взял бы на память образец крови, но я меняю свои правила. Мне должно быть достаточно помнить об убийстве. Но если вы уж решили снова войти в эту реку, почему бы это не использовать? Это же ваш сценарий. Просто в таком виде это выглядит пиздец как тупо. О, да, я не убивал 10 лет, как старые добрые. И уже через 5 минут, что было, то прошло. Но главные проблемы сценария – это то, как в нем прописаны персонажи. Помните второстепенных персонажей в Декстере? Команда полицейского управления Майами. Лагуэрта, Батиста, Квин, Масука и, конечно же, Докс. Surprise, motherfucker. Эти образы были живыми, за их взлетами и падениями было действительно интересно наблюдать. Мы видели рутинную полицейскую работу параллельно с основным сюжетом. Да я бы посмотрел спин-офф про будни полиции Майами с этими ребятами. Большинство же персонажей продолжения не столько персонажей, сколько функций, которые ведут себя определенным образом не потому, что это логично, а потому что в противном случае сценарий просто не сработает. Например, сержант Логан.
Ох уж этот самый милый и правильный парень во всем городе. Итак, он милый, он черный. Что же с ним произойдет? Да чтоб вас всех! Нет, давайте серьезно. Какая роль у этого парня в сериале? Он просто очень поверхностный. В нем нет буквально ничего. Вот что мы о нем знаем? Что он проводит допросы так, чтобы точно все были в курсе расследования? Что он стремится растрепать убитым горем родителям имена подозреваемых в причинении вреда их детям? Что еще? Что он любит борьбу? Это отличный спорт. Развивает уверенность, психологическую стойкость. Это борьба, уважаемый вид спорта. Ну, в целом, да, это все. Он просто милый, добрый и поддерживает детишек, а значит, для него уготована дорога в один конец. Он существует только для того, чтобы своей смертью оправдать смерть Декса. Но я вам, гении-сценаристы, вот что скажу. А не пошел бы этот невесть, откуда взявшийся черный хер, нахер? Я его вижу впервые, и то, что я вижу, мне не нравится. Супротив персонажа, за которым я до этого следил 8 сезонов. А поэтому... Мистер, вы, знаете, берите-ка свою гейскую порнушку, да валите из бара по добру, по здорову. Но это настолько дешевый прием для сценаристов на зарплате, что я даже не знаю. Вы бы лучше не с дохлыми оленями носились, а потратили бы время на развитие этого парня, чтобы нам не было настолько похер, жив он или мертв. А то вот на это у вас время нашлось. Наступила неделя заедания стресса. У нас все же будет, малыш. Сплошные нервы. Ух ты, могу себе представить. Брайан хочет назвать его Гарфилдом. Кто называет собаку в честь кота? Очевидно, Брайан. Но это еще не все. Мы с Брайаном забираем Гарфилда. Да, бой за кличку я проиграл. Мужа надо радовать. Но не нашлось время прописать какие-то базовые вещи. Или взять вот начальника полиции Анжелу Бишоп, любовницу Декстера, и по совместительству худшего полицейского во вселенной, наряду с такими мастодонтами, как Дуфи, Клузо и Дадли. Потому как в крохотном городе, где, как проговаривают сами персонажи, ничего не утаить, она занимается коллекционированием пропавших без вести девушек. Казалось бы, маленький город, похищенные девушки в основном были в городе проездом, а значит преступник местный. Очевидно, есть немалая вероятность, что перед смертью девушки могли контактировать с маньяком, и вроде бы тут надо оббивать пороги, опрашивать свидетелей, выяснять, с кем контактировали жертвы перед исчезновением. Но тогда у нас не сработает гениальный сценарий, поэтому чем занимается блюститель порядка? Вы имеете право хранить молчание. Но шуметь могу, если хочется. Верно. Шеф Бишоп, прием. Да что вас, не останавливайся. Ладно. Схвачу тебя позднее. Причем знаете, что самое смешное? Курт удерживал жертв в своем охотничьем домике, а на участке, где он располагался, устраивал смертельное сафари. И когда Декстер показывает Анжеле место предполагаемого преступления, она выдает следующее. Я лучше всех знаю этот город. Почему я не слышала об этом месте? Хороший, вопрос. Никто случайно не натыкался на это место? К нему на вертолете надо лететь. Там даже забора-то толком нет. Да и вообще, маньяк-похититель в маленьком городе, на счету которого на секундочку 32 жертвы. В городе, где все про всех знают. Нужно как минимум иметь место, чтобы удерживать людей, хранить и избавляться от тел, не привлекая внимания. У тебя всего 2 варианта, кто обладает достаточными ресурсами для этого. Курт и мистер, как там его зовут. Может, проверишь, какое имущество у них есть в собственности. Представляешь, если у одного из них окажется удаленный от посторонних глаз участок с электричеством, вырабатываемым генераторами? Вот смеху-то будет, да? Анжела легендарно плохой коп. У нее нет чуйки, как у Доукса, политического мышления, как у Лагуэрты, харизмы Квина и интеллекта Деборы. И поэтому вдвойне обидно, что именно такому плохому во всех смыслах полицейскому волею сценария было суждено поймать Декстера. Человека, которого не смог поймать даже легендарный в мире сериала «Охотник на маньяков». В первом рапорте говорилось, что это части одного тела. На самом деле их 2.
Давайте попробуем проследить ее дугу в этом сериале. Вначале она хочет найти похитителя, потому как верит, что это может помочь ей понять, что стало с ее подругой. В процессе сериала она узнает, что подруга мертва, а Курт Колдуэлл пытался помешать ей обнаружить тело. Декстер устанавливает причастность Колдуэлла к этому преступлению и приводит ее в место, где Курт убивал девушек. После предъявления обвинений Курт в свое оправдание придумывает версию, что на теле жертвы может быть ДНК его отца. Понятно, что в таком виде дело до суда не дойдет, но это не отменяет причастности Колдуэлла. Более того, Анжела не верит ему. Однако она практически сразу забывает об убийце ее подруги и переключается на Декстера, потому что его, видите ли, за глаза поливает говном блогерша, кою Анжела и 2 понедельников-то не знает, и которая, видимо, настолько признательна Дексу за спасение ее 5-й точки. Знаете, пока вы не появились, я стояла в этом стрёмном подвале, в охотничьем домике в жопе мира, и у меня было такое ощущение, что я стану героиней своего же подкаста. Правильное ощущение. Я рада, что вы так вовремя появились. Тупица, которая не знает, как выглядят личности из ее же историй, которая прется за мужиком, которого сама же и подозревает в убийстве. В уединенный домик где-то в жопе мира высказывает свое авторитетнейшее мнение, а вторая тупица, у которой годами маньяк под носом жил, а она в это время пляски плясала, к этому мнению прислушивается. До сценария что, добрались феминистки 3-й волны? Анжела переключается с опасного маньяка, который очевидно продолжит убивать, на Декстера, человека, с которым она, во-первых, в отношениях, и к которому у нее, по идее, должна быть какая-никакая эмпатия, а во-вторых, который по всем вводным является более безопасным пассажиром в городе, чем Курт. Напомню, Декстер, он же мясник из Бэй-Харбор, был персонажем весьма неоднозначным, как в обществе, часть которого оправдывала самосуд над преступниками. Просто они это заслужили, я так считаю. Ну и что? Надо сразу кромсать их на части? Мне вообще кажется, чуваку, который это сделал, надо медаль вручить. Так и среди полицейских, вовлеченных в расследование, вопрос самосуда, который учинил Декстер, был как минимум весьма дискуссионным. Самые страшные убийцы — это те, кто полагает, что жертвы заслуживали такой участи. Главы стран уничтожали целые поколения по тем же самым мотивам. Но для убийства все равно не может быть оправдания. Нет. Конечно, кроме одного. Спасение невинной жизни. Черт, да в 8-м сезоне Квин вообще прямо оправдывает хладнокровное убийство Декстером уже пойманного преступника в камере. Преступника, который ожидал суда. Обычная самооборона. Да. У нас есть все доказательства. Я рад, что он сдох. Жаль, не я его убил. Да, тут можно сказать, что и сам Квин переживал в тот момент личную трагедию, но это никак не умаляет того факта, что он считает поступок Декстера не то что оправданным, а скорее даже правильным. Анжела же, когда узнает правду, даже не хочет попытаться его понять. На что уж Дебора была добропорядочным копом, и то она просто не смогла сдать брата полиции. Она, безусловно, была зла, но в то же время чувство, что Декстер все же не левый хрен с горы, не дало ей это сделать. А тут прям по хардкору все, будто она ловила мясника из Бэй-Харбор всю жизнь, и вот, наконец, настигла. Настигла не Курта, на которого всю жизнь вела охоту, а Декса, который ей с Куртом так-то помог, а блогершу так и вовсе от смерти спас. Давай-ка эту лживую сволочь ко мне в кабинет. Ты не закончила? Я еще даже не начинала. По ходу сценаристы посмотрели на конфликт Хайзенберга и Хэнка во все тяжкие и решили во что бы то ни стало сделать так же, так и не поняв, почему там ненависть Хэнка к родственнику была обоснована. Но самое вкусное — это, конечно, арест Декстера. А на каком вообще основании его задержали? На основании того, что у Декстера на месте пожара Анжела нашла болт, который она так-то и сама могла подбросить? Вдумайтесь, она арестовала Декса на основании одного единственного косвенного доказательства, никак не связывающего Декстера с убийством. Да она и сама это признает. Похоже, за убийство Мэтта Колдуэлла вас не привлечь. Потому что я ни при чем. Еще как при чем. Но не факт, что получится убедить в этом прокурора и присяжных. И уже через пару предложений... Завтра вам выдвинут обвинение в убийстве Мэтта Колдуэлла, и я добьюсь для вас пожизненного без права на УДО. Какого пожизненного? Да он уйдет с такими обвинениями еще до завтрака. Да на Курта и то было больше нарыто, и то он только посмеялся над ними, да домой пошел.
Я устрою вам встречу с вашим старым другом Анхелем Батистой. Да. Я познакомилась с ним в Нью-Йорке. И он уже вылетел из Майами. А потом вас экстрадируют во Флориду. И будут судить как мясника из Бэй-Харбор. Одна история охуительней другой просто, блядь. А зачем она обвиняет его в том, что он мясник из Бэй-Харбор? У нее же опять нет ничего, кроме домыслов. Не кажется ли ей, как офицеру полиции, что такую информацию стоит придержать, чтобы Декстер не подготовился ко всем возможным обвинениям? И зачем она спойлерит ему встречу с Батистой? Разве смысл не в эффекте неожиданности, чтобы подозреваемый не обдумал, как себя вести и что делать? Что вы можете рассказать о сержанте Доуксе? Я проработал с ним бок о бок 10 лет. Вы верите, что убийца он? Тогда верил, но были и другие теории. Моя бывшая жена, мой бывший капитан, подозревала другого человека. Кого? Декстера Моргана, но он давно умер. Я что-то пропустил? 8-й сезон уже не канон? Ничего, что в оригинальном шоу после смерти Лагуэрта есть еще целый сезон, где эта тема даже не поднимается. Батиста там после стольких лет дружбы настолько верит Дексу, что даже после того убийства в камере не сопоставляет смерть Лагуэрты, ее подозрения в отношении Декстера и убийство Декстером преступника. А поэтому правильным ответом на вопрос, верите ли вы, что Доукс был мясником из Бэй-Харбор, будет не раньше верил, а да, я определенно в это верю. Но пожар в сумасшедшем доме и не думает заканчиваться. Джаспер Ходж. Я не понимаю, к чему ты клонишь. Это называется... След от инъекции. След от инъекции. Говорят, он умер от передозировки. Не могу сказать, что огорчен. А еще у него в крови был кетамин. И только в крови. Ни в доме, ни в машине кетамина не было. Мне тут сказать нечего. Тогда что скажете об этом? Такие же отметины. В крови обнаружены те же вещества. Это называется почерк. Я уверена, что вы, Декстер Морган, мясник из Бэй-Харбор. Знаете, я тут пересмотрел 2-й сезон оригинального шоу, и так-то ФБР не то, что не находило уколов на телах жертв, но также не находило и кетамина в телах жертв. Я, конечно, не судмедэксперт, но думаю, это отчасти из-за того, что тела долго пролежали в воде. А отчасти из-за того, что Декстер никогда не пользовался кетамином, ибо в оригинальном шоу он использовал транквилизатор M99. Упс! В этом месте надо остановиться поподробнее. Фанаты мигом уличили создателей в незнании собственного лора. Да так, что отдуваться пришлось исполнительному продюсеру Маркусу Сьеге. На подкасте Байнштаун ТВ он заявил что-то типа: а вы представьте, что он использует M99 вместо кетамина, и все тут. А вообще кетамин и M99 в реальной жизни часто путают, и, возможно, на сайте, который читала Анжела, их тоже спутали. Ну, здесь я могу сказать только одно. В общем-то говоря, звучит правдеподобно. Я в это верю. Ну, конечно, все спутали, начиная с Декстера, который, как услышал про кетамин, обосрался так, что аж мужика захерачил. Ну ладно, давайте подыграем господину Сьеге и будем считать, что в новой крови он использовал M99. Тогда у меня другой вопрос. По-вашему, получается, что группа, проводившая расследование по делу мясника, знала об M99, но это даже не озвучивается в оригинальном сериале? Типа Лэнди просто решил забить на столь перспективный след? Декстер даже однажды чуть не попался на этом, потому что не только лишь все могут его купить. Не там ищешь, читай дальше. И что я ищу? Подожди. Это предварительный отчет, у меня нет времени. Мать его, 99. Это орфиногидрохлорид? Транквилизатор для животных сильнее, чем морфин. Вызывает полный паралич. Меня напрягла эта отметка на шее. Я сделал токсикологический тест. Ну все, больше Масука пончиков не получит. Чувак, это хрень под жестким контролем. Чтобы ее получить, нужна лицензия УБН. Я послал запрос на список. Утром должен буду отдать его Доуксу. Здорово. Да, детка. Я в этом списке.
И со временем фальшивое имя приведет их ко мне. Даже пришлось имя из списка подчищать. Да если бы ФБР прознало про M99, Декстера в считанные часы, простите за базу, по IP бы вычислили, и можно было бы сериал закрывать. Да они, блять, водоросли на камнях, с помощью которых Декс трупы топил, изучали, чтобы установить, в какой бухте у убийцы лодка стоит. Понимаете, насколько глубоко копали? А вы говорите про какой-то кетамин или M99, препарат, который за собой такой шлейф оставляет. А потом вас экстрадируют во Флориду и будут судить как мясника из Бэй-Харбор. А во Флориде. В штате, где есть смертная казнь. Да на основании чего? Твоих фантазий. Следим за руками. Декстер купил кетамин в этом месяце, как еще 3 человека. А еще он мог быть куплен раньше, а еще в другом месте и привезен в штат, неважно. У погибшего наркодилера на шее след от укола и кетамин в крови, но причастность Декстера к делу не установлена. Более того, дело закрыто с заключением самоубийства. У барыги укол на шее после стычки с Декстером, с его слов, но нет кетамина в крови. У жертв мясника из Бэй-Харбор уколы и, допустим, кетамин, но нет связи с Декстером, и дело закрыто в связи со смертью главного подозреваемого. Возможно, в Майами смогли бы дособрать доказухи, чтобы обвинить Декстера, но для этого дело надо заново открыть, а до этого времени Декстер вправе гулять на все 4 стороны. Да и дело мясника так-то не в юрисдикции полиции, а в юрисдикции ФБР. Они и расследование проводили, и дело закрыли. Я бы лучше вместо этого сериала посмотрел сериал про то, как коп из Мухосранска, используя доводы Анжелы, просил бы руководство ФБР возобновить дело, за раскрытие которого это самое руководство еще 15 лет назад, скорее всего, понаполучало орденов и медалей. Вот это был бы эпос. Бьюсь об заклад, одним бы сезоном все не ограничилось. А кто может объяснить мне, почему принципиальная Анжела отпустила Гаррисона? Ведь он убил убийцу, точно так же, как и Декс убивал других убийц. Чем Гаррисон лучше? А что если допустить, что у него есть те же наклонности, что и у отца? Он пырнул одного мальчика, сломал другому руку без видимой причины. Ну что, Анжела, все? Сценарная чуйка кончилась? Ну и, конечно, в заключении стоит упомянуть главного персонажа шоу. Нет-нет, не Декстера. Персонажа, ради которого это все и затевалось. Еще в 2013 году меня не покидала мысль, зачем Шоутайм закончил сериал этой сценой, явно намекавшей зрителю на продолжение. При том, что Шоутайм заявила, что проект закрывается и продолжение не планируется. Весь тон повествования в последнем эпизоде сводился к тому, что Декстеру не пережить надвигающуюся на Майами бурю. Последняя сцена смотрится обособленно от всего последнего эпизода. Кажется, сделанный в последний момент и клеем приляпанный к отснятому и более-менее правильно законченному финалу истории. Ну, типа Декс принимает смерть от урагана и как бы ну окей. И вот, спустя все эти годы я понял, что это нифига не ложная тревога. Эта сцена и была доснята в самый последний момент. Шоутайм понимали, что идея, лежащая в основе, чистое золото. Но, с другой стороны, качество сценария в 8 сезоне серьезно просело, поэтому они решили законсервировать сериал, чтобы через годы они собрались силами и вернулись с мягким перезапуском, который, с одной стороны, будет и продолжением старого сериала, и началом нового, в котором старый и уже не привлекательный и не харизматичный Декстер передаст свои полномочия молодому, успешному, крутому, популярному во всех отношениях сыну. Ты чем? Ты хера юморист, целка очкастая! Отвали от него. Иначе каждый день будешь получать от меня. Что? Ребята, вы чего это? Да так, тусим. Подвезти? Да, кстати, тренер Логан взял меня в команду. До встречи на татами. Да, новая, или правильнее даже перевести свежая кровь, что теперь совершенно очевидно имеет двойной смысл, это попытка завлечь старых фанатов в спин-офф про Гаррисона. Хотя нет, даже не в спин-офф, а целую киновселенную Декстера. Ну а чё, у Йеллоустоун же залетает, почему бы и Декстеру не попробовать? Итак, кинокомпания собирается превратить Декстера в разветвленную франшизу. Шоутайм уже согласовала проект с рабочим названием «Декстер. Происхождение», который расскажет о молодости Декстера Моргана и о том, как он стал серийным убийцей и судмедэкспертом. Кроме того,
Showtime хочет снять сериал о сыне Декстера, Гаррисоне, которому был посвящен сиквел «Декстер. Новая кровь». По сюжету Гаррисон вернется в Нью-Йорк и будет бороться со своим желанием убивать, которое он унаследовал от отца. В кинокомпании также обсуждают несколько спин-оффов о второстепенных персонажах Декстера, например, об убийце Артуре Митчелле по прозвищу Троица. Ну чё, ребят, хотите сериал про Троицу? Или про Гаррисона? Я вот лично нет. Задам банальный вопрос. А что такое киновселенная? Ну, для меня это серия фильмов, косвенно связанных между собой и обладающая общей схожей стилистикой. Ровно поэтому «Сорвиголова», «Джессика Джонс» и «Каратель» от Netflix просто не могут быть частью MCU, но по какой-то причине ею являются. По известной причине, чё уж. Ладно, про это как-нибудь в другой раз. Короче, даже сам Декстер слабо вяжется в одну вселенную с новым шоу, так как весь дух оригинального сериала слит в унитаз. Но как же? Смотрите, у нас все еще есть Декстер, который все еще почему-то берет пробу крови, хотя согласно оригинальному шоу ему это больше не нужно. Он страдает от жажды убийств, хотя и эту проблему он себе искоренил к окончанию основного сериала. Раньше это был мой любимый момент. Убийство. Прямо перед убийством, самоубийство и сразу после. А сейчас мне хочется уйти. И это желание куда сильнее. Я не жажду убийства. Так не убивай. Уйди. Уйду. Значит, я останусь в живых? Нет, ты умрешь все равно. Просто тебя ждет электрический стол. И Батиста, который все время думал, что с делом мясника из Бэй-Харбора что-то не так, и именно поэтому он об этом и словом не обмолвился в оригинальном шоу. Круто, правда? У нас киновселенная! Основной прокол сценаристов в том, что они поставили перед собой задачу не столько заставить нас полюбить Гаррисона, хотя прям видно, как они навязывают нам этот скоропорт, сколько разлюбить Декстера. Типа, смотрите, какой он плохой, хорошему парню шею свернул. Не было, получается, у него никаких моральных принципов. Типа кодекса, о котором вы нам рассказывали. Раз, и вся недолга. Ну-ка, быстро разлюбите его. А с другой стороны, смотрите, кто тут у нас? Молодой, крутой, популярный. Смотрите, как он горячо переживает за смерть невиновного. Этот такой херни, как батя, не допустит. Вон, как он лихо уезжает из города на разыскиваемой копами тачке прямо навстречу этим самым копам. Красавец. А ну-ка, влюбитесь в него. Кто у нас лучший в мире, папа? Смешно, очень смешно, да. Надо же, с самого его рождения ты боялся, что он унаследует твои маньячные гены, а он эмоциональный, чуткий, милый, популярный. Он герой. Вы такие разные, ты попросту не сможешь нормально общаться с родным сыном. И вот эти вот мелкие манипулятивные приемы просто выбешивают. Если вы, дорогие мои, засрали половину своих флагманских проектов, потому что не умеете вовремя остановиться, а теперь хотите вернуть растраченную репутацию и заработать бабла за счет фанатов некогда популярного шоу, относитесь к этим фанатам с уважением. Да я знать ничего не знаю о Гаррисоне, кроме того, что он явно счастлив, когда страдает от боли. Еще! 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 Эта сценка называется... Официант, еще! Мне плевать на него, он для меня чистый лист. Покажите его интересным, глубоким, взрослым для своих лет, а не сертифицированным инфантилом-мозгоебом. Да, его поведение очень в духе подростков, но вы сейчас не должны пытаться показать подростковый норов.
Вы должны продать мне нового главного героя ни много ни мало. И вот этот вот мув с убийством Декстера Гаррисоном, как это должно работать, по-вашему? Это должно ему добавить очков в моих глазах? Поздравляю, вы сделали невозможное. Теперь он не нравится мне еще больше, чем до этого. И дело тут даже не столько в интеллекте, сколько в эмоциях. Персонаж, которого мы знать не знаем, и который только раздражал до этого своим присутствием, убивает персонажа, который столько лет дарил нам позитивные эмоции. О чем вы думали? И то, как это преподносится, только отваживает фанатов оригинала от нового шоу с уже подсознательным неприятием нового главного героя. Браво! Как это можно было сделать? Где была ваша голова? Где была ваша голова? Знаете, я ведь не против того, что некоторые люди считают «Новую кровь» вполне смотрибельным шоу. Даже среди моих знакомых есть такие. Но я настаиваю на том, что мало назвать сериал «Декстер. Новая кровь». Надо хоть как-то соответствовать названию. Потому что старый зритель все время будет невольно сравнивать этот, прямо скажем, не блестящий сценарий с первыми 4 сезонами, где сценарная работа была на высоте. Вы же нам так и сказали. Гляньте, Клайд Филлипс вернулся, шоураннер тех самых первых 4 сезонов. Ну, теперь-то заживем, правильный финал гарантирован. Если вы идете на такой байт, вам надо понимать, что зритель будет ждать того же качества, того же бешеного саспенса, ну уж никак не топтание на месте в первых, по крайней мере, 4 сериях. Я замечу, что в эталонном 4 сезоне Декстеру хватило как раз 4 эпизодов, чтобы выяснить личность главного антагониста сезона. И я замечу, он не заходил в случайный отель, где проходила конференция маньяков, и там один из маньяков сказал ему, что он напоминает ему одного парня, Артура Митчелла по кличке Троица. У него, кстати, сын еще был, как его, Джона. Считать этот сериал официальным продолжением – это как поиграть в Battletoads 2020 года и по итогу задать только один вопрос: а почему столько лет продолжение не выходило? Этот сериал можно назвать как угодно, и ничего бы не поменялось, только логичнее стало. Но вернемся к нашим баранам, ибо у меня для вас потрясающие новости. Дальше, как говорит Задорнов, наберите воздуха в грудь. Как вы понимаете, многие фанаты сказали спин-оффу про Гаррисона однозначное нет. И вот как вы думаете, создатели отреагировали на это? Наверное, признали, что идея киновселенной это так себе. Second of all, we with Paramount and Showtime are doing another show that we're going to start shooting in January called Dexter Resurrection, starring Michael C. Hall. Ну, я не знаю, я не удивлен. Ну это просто пиздец какой-то, ну сколько можно? Он же уже умирал от урагана в оригинальном сериале, от пули в сиквеле. Это что, сериал про Кенни из Саус Парка? Мы будем убивать его, пока результат вам не понравится. Звучит как угроза вообще-то. Какая-то извращенная логика. Мистер Октавиус и мистер Осборн, отныне вы совершенно здоровые люди, так что теперь вы можете отправиться в момент вашей гибели и умереть на этот раз в здравом рассудке. Ну ладно, смерть. В конце концов, знающие люди за вас уже все придумали. А как его оживить и так далее. И вдруг как-то я щелкнул, или у него сердце с правой стороны. Просто элементарно. Я звоню своим друзьям, кардиохирургам, и говорю: а как много людей живут со смещенным сердцем? Он говорит: да сплошь и рядом. Я говорю: продолжительность жизни любая. Наш, так сказать, отечественная разработка. Господи, и людям даже понравилось. В каком мире мы живем? Но как там у классик это, что человек смертен, это еще полдела. Я, конечно, рад, что вы признали, что Декстер и есть вселенная Декстера, но тут есть малюсенькая проблема с тем, в какой точке вы закончили сериал. Ну какое там может быть воскрешение? Декстер деанонимирован, в руках полиции, убил человека, полицейского. Или что, у Логана тоже воскрешение, и он просто шею потянул? Тут же буквально некуда двигать сюжет, и даже если Декстер избежит, то добежит максимум до столба с ориентировкой на него. Он же мясник из Бэй-Харбор. Или что, он переедет в страну, откуда Васашай не экстрадирует, и будет вместе с Дукалисом и Глухарем преступления раскрывать? Декстер у нас труп. Возможно, криминал. Потонем. Не, я понимаю, как комично это звучит, ну а как еще? Лично я все еще подозреваю, что это может быть спин-офф про Гаррисона. Нам просто спойлерить не хотят, чтобы не портить впечатление. Ведь куда лучше, если оно испортится после просмотра, когда мы подписочку на Paramount оформим. Но опять-таки, если они реально сдались цели вернуть Декстера, и у него таки сердце справа, или не приведи Господь в каком другом месте, то можно не останавливаться на этой аналогии с отечественным шедевром и передрать оттуда и концепцию, при которой ФБР, например, посчитает таланты Декстера
Декстера по выслеживанию маньяков полезными. И он будет каким-то там секретным сотрудником или что-то типа того. Не думал, что когда-нибудь это произнесу, но вполне возможно окажется, что метод передрал идею с Декстера, и теперь настал черед отдавать долги. Подождите, но как же убитый Декстером сержант Логан? Нельзя же просто так закрыть глаза на убийство полицейского. Боже мой! Да всем насрать! Справедливо. Но не менее интересен и второй анонсированный проект во вселенной Декстера – «Декстер. Первородный грех», повествующий о ранних годах Декстера. Простите за нескромный вопрос, а есть что-то, чего мы еще не знаем? Потому что первые 2 сезона, как мне кажется, дают исчерпывающие ответы на все вопросы. Ну, по крайней мере, интро вроде сделано нормально. Со второй попытки, правда, но знаете, хорошо закончить и со второй-то попытки не смогли, так что здесь даже прям прогресс, хвалю. Молодого Декстера будет озвучивать Кирилл Туранский, тоже меня удивили. Showtime представляет. А вот в английской версии его будет озвучивать сам Майкл Си Холл. И вот это прям сюрприз-сюрприз. Майкл, надеюсь, ты там по своей воле. Выйди там в желтой футболке, если у тебя проблемы. Это шоу мы увидим уже скоро, так что понять, насколько глубока нора, мы сможем уже этой зимой. Так что всех фанатов Декстера, с учетом имеющихся новостей, хочу предупредить, что зима, возможно, будет долгой. Надо приготовиться. Ну а я, в общем-то, сказал все, что хотел. Надеюсь, вы получили удовольствие от просмотра. Ну вы же как-то досмотрели до сюда, правильно? Пишите, что думаете в комментариях, а ну как мы соберем из них слово «счастье» и с 3-го раза Декстера убьют правильно. Всем пока.